Здравствуйте, дамы и господа, вы на канале Вася BTC, и вы видите, что биткоин находится уже много дней в мучительном флете между уровнями 9600 номинально и 9900, хотя мы ходили и ниже, выше, чем 9900 мы не ходили, и постараемся разобраться, какие у нас варианты развития событий есть дальше, да? То есть куда мы можем из этого флета выйти и каким образом и почему. Но перед этим я вам напомню, что вчера выходило видео на тему QuantFury лучшее приложение для торговли на бирже, и там я задал, ну или QuantFury зачем, вот как тут на картинке написано, там я задал два вопроса, ответив на которые в комментариях, вот к данному видео, не к текущему, которое вы смотрите сейчас, а вот ко вчерашнему, да, вы сможете принять участие в розыгрыше там 10 призов по $100 на счет в QuantFury. Всего-навсего нужно честно ответить на довольно простые вопросы. Вот, посмотрите видео, поймете какие вопросы, напишите ответы, и в ближайшие выходные будет розыгрыш 10, выберем 10 победителей случайным образом. Значит, также я хочу отметить, что вот у меня в приложении QuantFury вы можете видеть, что есть короткая позиция по индексу Dow Jones, она сейчас в минусе $22. У меня есть длинная позиция на сырьевом рынке по золоту, 2 унции золота с плюсом $74. И у меня есть короткая позиция по паре евро-доллар, я ее открыл только сегодня, да, с символическим минусом $4. У меня по ней есть и стоп, и take profit, все уже установлено, да, но всему свое время. Теперь давайте посмотрим, ну давайте вот золото я вам открою, да, и покажу. Смотрите, вот у меня по золоту где target order, да, 1738, ну 1739 по сути за унцию, да, и вот у меня стоп-ордер уже в прибыли, да, в безубытке плюс $8. Ну, то есть, чтобы вы видели, что у меня есть конкретные цели, а не просто я держу позицию, не зная, куда я иду и зачем я иду. Также я напомню, что у меня была короткая позиция по паре фунт-доллар. Давайте вот нажмем закрытые позиции, посмотрим, да, куда я приехал с ней. Я приехал в плюс $4 приблизительно, ну 3,84. И вы видите, что позиция была закрыта по стоп-ордеру, закрыта была в безубыток, до take профита не доехали. Ну, любой плюс это плюс, не минус, и уже хорошо, да, даже $4. Теперь давайте все-таки перейдем к биткоину и начнем все-таки смотреть уже на рынок биткоина, перед этим обратившись к словам Уоррена Баффета об инвестировании. Что же он сказал? Он сказал, что самым главным, самым важным качеством для инвестора, ну я думаю и для трейдера, является темперамент, не интеллект. Потому что есть очень много умных людей, которые тем не менее теряют свои деньги. Почему? Потому что они не в состоянии совладать со своими эмоциями, да? Со своим там азартом, каким-то увлечением, да, спортивным интересом. Так вот, вам нужен темперамент, который в одинаковой и в равной степени не получает удовольствия от того, что вы находитесь в толпе, да, то есть следуете за толпой, как все делаете, не от того, что вы идете против толпы, что вы такой уникальный, да, там, весь такой неповторимый, да. То есть вы должны отвлечься от любых эмоций, с толпой вы, против толпы. Вы должны отталкиваться исключительно от фактов, да, от графика, да, от своей торговой стратегии. И очень желательно, чтобы вы не брали большие позиции, большие плечи. И очень желательно, чтобы у вас обязательно где-нибудь стоял стоп-ордер. Хотя бы где-нибудь. Потерять 1, 5, 10% депозита — это не так страшно, как лишиться полностью всех ваших средств. Пользуйтесь стоп-ордерами. В приложении QuantFury вы можете это делать. То есть они есть. И стоп-ордера, и take-profit ордера. Все есть. Само приложение вы можете скачать в Apple Store для iOS устройств и Google Play для Android устройств. Итак, что мы имеем на 6-часовых свечах биткоин фьючерсов Binance? Ну, это по сути тот же график биткоина, там с небольшими вариациями. Если мы посмотрим внимательно, да, то мы увидим, что, ну, опять-таки, это мое построение, как я умею, как я вижу, но пока оно вроде бы работает, что мы находимся в восходящем канале. Сначала мы долбились его нижнюю границу, когда ее формировали, да, потом мы дважды подходили к верхней, и сейчас находимся очень долгое время вблизи осевой линии канала. При этом, что очень важно, несмотря на то, что мы подходили даже сегодня там, на 9870 или 880, что-то такое, да, то есть пересекали уровень 9800, но ни одна 6-часовая свеча за последние дни не закрылась выше, чем уровень $9800. Сейчас мы это с вами все увидим на живом графике. То есть, по сути, определяющим для нас является уровень 9800, а не 9900. Вот. В то же самое время у нас есть важный уровень, я его показывал, там 9175, 9100, ну в общем область 9100, 9200, да, к которой мы даже не приближались, да, и в направлении которой, давайте я приближу график, да, у нас движется 200-периодная средняя, и она же
это на 6 часах, да, и она же 50-дневная средняя, да. То есть номинально мы, посмотрите, как долго, да, вот мы ее пробили, эту среднюю, вот в этой точке, ну, пробили, отошли на небольшое расстояние, коснулись, да, протестировали и пошли вверх. Но очень долго, да, мы ее не касались. Давайте даже посмотрим, с какого времени не было касаний. Ну, приблизительно где-то там, я думаю, там числа с 25 апреля. Ну, тут не видно на этой картинке, тем не менее, да. То есть мы не касались весь май, кусочек апреля и кусочек июня. И поэтому сходить, протестировать 50-дневную среднюю, ну, а почему бы и нет. И она движется, вот вы видите, к уровню 9100 долларов. Поэтому есть варианты следующие. Первый вариант. Мы долго-долго стучимся в уровень 9800 долларов. Нам не открывают. И мы валим вниз. И определяющим тут будет вот эта зона. Посмотрите. Ну, тут получилось у меня сколько. Вот, ну, вот беленькая линия там или желтенькая. То есть зона 8-8500. То есть вот здесь у нас есть граница, да, канала существующего. Да, и мы от нее можем оттолкнуться и пойти уже дальше в границах канала вверх. А можем этот канал расширить в 2 раза, да, то есть еще вот такую вот высоту отложить вниз, да. И тогда, пробив этот уровень, у нас есть все шансы сходить в область там 5800, 6300, 6200, куда-то туда, да. Но с другой стороны, да, мы можем, оттолкнувшись от уровня там 9100, 9200, да, пойти куда-то вверх. У меня вообще такое складывается ощущение, что мы все-таки больше, да, там тяготеем к тому, чтобы сходить на 9100 и потом вырасти, да. Почему? Потому что мы очень много долго бьемся в уровень 9800 и все его не проходим. Вот здесь один разочек вышли, вроде бы показали рост и тут же отвалились вниз, да. Вот сегодня ночью мы выходили вверх и тут же отвалились вниз. Но опять-таки это все вилами по воде. Я не знаю задумки там маркетмейкера, я не знаю настроения толпы в данный момент. Я знаю лишь одно, что от уровня 9800, 9900 в принципе можно рассматривать шорт, да, потому что это граница, верхняя граница диапазона. Но вы должны обязательно поставить для этого шорта стоп где-нибудь повыше. Но я бы ставил 10.050. От уровня 9600 либо 9400, либо от уровня 9100 разумно рассматривать, ну, обоснован, скажем так, лонг, но опять-таки в обязательном порядке со стопом. Потому что вы понимаете, да, что у нас сейчас волатильность в отдельные моменты времени сумасшедшая, но есть четкие уровни, да, за которые цена не ходит. Вот сейчас цена у нас сильно далеко не ходит за уровень там 9800, и еще даже не приближалась после вот этого падения к уровню 9900, мы его даже не касались. И в то же самое время до уровня ни 9100, ни 9175 мы тоже не ходили. Поэтому вот к этой средней оранжевой мы прийти с вами можем. С этим мы закончили. Теперь давайте мы перейдем еще к одному графику. Ну, я вот тут показывал в телеграм-канале индекс страха и жадности. Он находится в абсолютно нейтральном положении. Мало того, посмотрите. Тут у нас было и меньше текущего, и больше текущего, и меньше, и больше. Ну, то есть мы колеблемся вот в районе вот этого нейтрального состояния 50, да, значения. И ну, ни о чем он не говорит. У него нет определенной выраженной динамики, да, у этого индекса. То есть направление, в котором бы он двигался. Он тоже застрял во флете. Теперь давайте посмотрим на капитализацию рынка альткоинов. Что у нас есть здесь? У нас есть важный уровень, да, в который он у меня был, бог знает когда, обозначен, да, 98 миллиардов долларов. Да. Вот он обозначен по вот этому локальному максимуму. Ну, давайте я картинку сожму, и вы вот так вот увидите. То есть вот был локальный максимум, да, и вот через него был проведен уровень 98 миллиардов долларов. Этой картинке уже 3000 лет, да, поэтому, ну, как бы... Уровень я нарисовал не сегодня. И вот если мы приблизим картиночку поближе, да, то мы увидим, что цена вплотную прижалась к этому уровню, да, и никак его не может пройти. И у нас еще есть трендовая, да, которая по графику капитализации альткоинов проходит через два вот таких локальных максимума, да, и мы опять-таки можем, да, подзалететь куда-то к этой трендовой, коснуться ее, что достаточно вероятно, да, и все-таки потом сходить вниз. И в данном случае низом у нас является 50-периодная на суточных свечах. Она направлена в направлении, да, капитализации 88 миллиардов долларов, да, а это приблизительно 10% падения от текущей цены.
Давайте посчитаем в перерасчете к биткоину. Да? Вот биткоин у нас сейчас стоит 9700. Если мы возьмем от текущей цены биткоина, отнимем, ну, при паритетном падении, я не знаю, кто будет сильнее падать, альткоины или биткоин. То есть от 9700 мы отнимем 10%, это сколько будет? Ну, $970, ну, 1000 фактически, да? То это означает, что мы имеем шансы сходить с вами там куда-то 8700, 8800. Это вот просто логика, которая нарисована и которая просматривается на данном графике. И посмотрите, здесь снова Quant Fury, честный трейдинг. Apple Store для iOS устройств и Google Play для Android устройств. Теперь давайте посмотрим на живой график. Я же вам обещал это сделать. Вот видите, биткоин уже 9701. Давайте глянем, что мои позиции делают. Ну, золото, видите, меня плюсует, Dow Jones минусует, но не сильно. Он был и в плюсе, и в минусе. Ой, сейчас телефон разрядится. Так, значит, уже не разрядится, заряжается на беспроводной зарядке. Вот. Ну а евро-доллар, вы видите, стоит в нейтральном положении. Теперь давайте на живой график переходим. И вот он перед вами, да, тот, который был разрисован. Я вам просто хочу с близкого расстояния показать вот те моменты, о которых говорил. Тут много разных полосочек, но вот давайте посмотрим с близкого расстояния на уровень $9800. Посмотрите, вот мы вылетали куда-то, давайте глянем куда, я уже сам не помню куда. Ну, это было вот 10080, да, мы заходили. Потом мы ходили там в район 10400, да. А вот даже 10500 практически там на фьючерсах Binance. Значит, смотрите. Мы вышли за границу канала, ну, по моему построению, и тусовались, посмотрите, тыкались, все закрытия были над уровнем $9800. Как только закрылись ниже, ретест снизу и повалили сильно вниз, и повалили мы куда? И повалили мы с вами аж на $7940, да? Вот, ну, неважно, куда-то сильно вниз повалили. Я сейчас другое хочу показать, что этот уровень вот в этом месте, да, нас удерживал от падения, а как только не удержал, мы посыпались, да. Здесь, посмотрите, бьемся, не проходим, отошли, бьемся, пробили, закрылись выше, это 6-часовые свечи, да. И дальше отваливаемся вниз, еще пару раз бьемся и валим конкретно вниз. Что сейчас произошло? Посмотрите, мы подошли к этому уровню, на вылет его высадили, да, то есть вот пробили так, очень мощно, очень бодро, да, и потом, казалось бы, от уровня 9800 у нас должен был быть отскок, да, ну мы его должны были сверху протестировать, уже ж много раз не убились, а нет, мы опять ушли под этот уровень и опять как бы бьемся в него, но тоже по-хитрому. Одна единственная свеча, которая была у нас 4 июня, да, закрылась 6-часовая выше этого уровня, у нее была цена закрытия 9817, да, а потом абсолютно все свечи тыкаются в этот уровень. Даже сегодня ночью мы ходили куда? На 9890 приблизительно, да, но закрываемся ниже. И ввиду того, что я вам уже рассказывал такие ситуации, что мы много раз бьемся в дверь, стучимся, а нам не открывают, то иногда нужно пойти подышать, погулять, покурить, да, прежде чем еще раз постучаться, да, тем людям, которые за дверью, да, возможность подумать, а может быть нас все-таки пустить за 9800. Но в любом случае от 9800 можно рассматривать, да, оправданно рассматривать короткую позицию, а в случае закрытия выше этого уровня я бы уже рассматривал длинную на 6-часовых свечах. А от уровня там 9100, либо вот 9380, посмотрите, как много мы в него тыкались. Тыкались, даже на падении 9380 нас удержал, да. Вот здесь мы проходили, да. То есть от этого уровня разумно рассматривать лонг. Но если вам не терпится, то можете от уровня там 9550, 9600 рассматривать лонг. Это уже решать вам. Вместе с тем, что-то я вам еще... Да, вот, и вот это же средняя, да, которая, смотрите, у нас куда движется, да. Вот сейчас она находится на 8980, а движется к уровню 9100. Соответственно, мы можем потенциально, да, давайте еще раз нарисую тут кисточкой. То есть можем потенциально сходить вот сюда, протестировать эту среднюю и потом пойти пробивать 9800. Можем. А можем и не можем, да. Можем вот тут биться, пройти и пойти к верхней границе канала. Сейчас, секундочку. Давайте посмотрим, где она находится. То есть вот мы берем опять же кисточку.
И вот тут вот бились, да, и потом пошли вверх и приехали на 11,5 тысяч приблизительно. Может быть и такой вариант. Ну, а может быть и страус был, а может и не злой, и мы можем сходить куда угодно, но я вам все варианты описал в данном видео. Подписывайтесь, пожалуйста, на YouTube канал, на Telegram канал, устанавливайте себе приложение QuantFury, никаких манипуляций с ценами. Цены честные в реальном времени, инструменты крупнейших мировых площадок, от фондового рынка там, до валютного, криптовалютного, сырьевого, Форекс. Вот, и совершенно бесплатно. И кроме всего прочего, предыдущее видео мое, которое выходило вчера, посмотрите его полностью, да, найдите там заданные в этом видео 2 вопроса, напишите ответы в комментариях на эти вопросы, только в том видео, в его комментариях, да, и примите участие в розыгрыше $100 на счет в QuantFury. Всего доброго, до свидания.